День добрый, уважаемые зрители. Есть ли защита от бури? Как подготовиться к возможному краху рынков из-за роста мировой инфляции? Неутешительные прогнозы. Случится ли рост инфляции в США и последующее за этим резкое сворачивание мер поддержки со стороны ФРС? Сказать сложно, но наиболее важный вопрос – как подготовиться к буре на фондовом рынке, которая может разыграться при таком раскладе? Какие сектора в этом случае могут быть более устойчивыми? Сегодня слово «инфляция» все чаще упоминается экономистами и инвесторами. Она стала головной болью большинства развивающихся стран. Российская инфляция в апреле составила 5,53%, что выше таргета российского Центробанка на 1,53 процентных пункта. Инфляция в Мексике, Бразилии, Индии, Таиланде, Чили, на Филиппинах в апреле также превысила таргеты регуляторов. Но рост цен ощущают не только развивающиеся рынки, и это тревожно. В США в апреле инфляция неожиданно даже для Федеральной резервной системы побила рекорд 2008 года и достигла 4,2%. Скорее всего, цены по всему миру растут не только из-за высокого спроса и восстановления экономик, но и из-за того, что ФРС, Европейский центральный банк, Банк Англии, Банк Японии и прочие крупные регуляторы с начала пандемии вливают ликвидность на фондовый рынок. В итоге на фондовом рынке фьючерсы на мясо, кофе, зерно, металлы и многие другие виды сырья растут не только на опасениях перебоев с поставками, но и из-за спекулятивного спроса. За год стоимость фьючерса на сталь подскочила более чем в 3 раза, на медь почти вдвое. Цены на сахар, кофе и кукурузу за год также выросли в 2 раза. Центральные банки развивающихся стран будут пытаться сдержать рост цен при помощи повышения ставок. Но далеко не факт, что это будет эффективно, если печатный станок от регуляторов развитых стран продолжит работать. Ставки поднимут Банк России, Банк Бразилии, Банк Турции. Но если инфляция будет расти и дальше, многие регуляторы вскоре к ним присоединятся. То есть по всему миру повышаются ставки центробанков. Больше, чем экономистов, инфляция беспокоит только инвесторов. Казалось бы, чтобы приостановить нынешний рост цен, ФРС стоит прекратить печатать деньги постепенно, и остальные крупные регуляторы начнут делать так же, и мировые цены перестанут расти. Но щедрые стимулы привели к тому, что цены активов на фондовом рынке начали зависеть от постоянных вливаний ликвидности. Например, сейчас любое упоминание об ужесточении монетарной политики ФРС вызывает на рынках панику и коррекции. Пока ФРС нам обещает, что инфляция будет высокой лишь временно, все больше аналитиков склоняются к тому, что сильный рост цен в США может оказаться продолжительным явлением. Есть 3 источника, которые могут поддержать рост инфляции в США. Это потребители, инвесторы и производители. В марте реальные располагаемые доходы населения Соединенных Штатов оказались на треть выше допандемических показателей. При этом доля сбережений в доходах населения оказалась почти в 4 раза выше, чем до пандемии. Ограничительные меры сворачиваются, занятость в США растет, поэтому отложенный спрос имеет очень серьезные шансы «высвободиться» в кавычках и повысить цены. Инвесторы не имеют прямого отношения к промышленности и сельскому хозяйству, торгуют фьючерсами на зерно, хлопок, медь и еще больше раздувают цены. Из-за избытка ликвидности, предоставленной ФРС, ЕЦБ и прочими центробанками,
а производители видят растущий спрос в США, дорожающие материалы и перебои в поставках. Они понимают, что стоимость сырьевых товаров продолжит расти и пытаются закупиться материалами впрок, еще больше повышая спрос и ценовое давление на сырьевые товары, параллельно повышая цены конечной продукции. Американская инфляция может оказаться временным явлением, а может и запустить новый вид инфляционной спирали. Ни один экономист не скажет вам, что будет с долларовой инфляцией, если он, конечно, не прорицатель. Поэтому важно рассмотреть оба случая. Первое. Инфляция в США, как и в ряде других стран, станет слишком высокой. Тогда ФРС вынуждена будет объявить о сокращении темпов закупки активов в ближайшие месяцы, и мы увидим очень серьезную коррекцию на фондовых рынках. В такой ситуации упадут фьючерсы на металлы, зерно, мясо и прочие сырьевые товары. И это наверняка снизит инфляционное давление по всему миру. Продовольственная инфляция упадет, но мы увидим очень серьезный отток инвесторов и падение рубля. Как говорится, если Америка чихает, развивающиеся рынки уже заболевают пневмонией. Если же инфляция в США в мае начнет снижаться, тогда печатный станок от ФРС будет бесперебойно работать как минимум еще несколько месяцев. Для фондовых рынков это станет дозой успокоительного, и они подрастут. Но аттракцион невидимой щедрости от ФРС может продолжить разгонять цены товаров и, соответственно, инфляцию в развивающихся странах. На России это скажется не лучшим образом. По данным Банка России, основной вклад в нашу высокую инфляцию вносят продовольственные товары без учета продовольственной продукции, макароны, хлеб, яйцо, яйца и так далее. Цены на эти товары на прилавках напрямую зависят от мировых цен, которые очень активно росли весь год и продолжают расти из-за стимулов ФРС. Банк России, как и другие центробанки развивающихся стран, будет вынужден повышать ставку. Высокие ставки помогут снизить спрос в стране, но вряд ли помогут снизить мировые цены. Можно ли при помощи повышения ставок подавить спрос настолько, чтобы цены на прилавках падали, несмотря на рост мировых цен на десятки процентов в год? Не хочется узнавать ответ на этот вопрос экспериментальным путем. ФРС и ЕЦБ и прочие центральные банки развитых стран начали печатать деньги для противостояния экономическому кризису, поразившему мир в начале 2020 года. Такие меры поддержали фондовый рынок и экономики этих стран. Но стоило ли оно того? Если инфляция в США не будет и ФРС продолжит скупать активы, развивающиеся рынки будут вынуждены бороться с инфляцией, жертвуя своим экономическим ростом. История не терпит сослагательных наклонений, зато экономисты терпят. Решение регуляторов вливать деньги в экономику было принято в надежде, что пандемия продолжится несколько месяцев. Но если проводить такую политику слишком долго, кто-то за это обязательно будет расплачиваться. Ну и, пожалуй, наиболее важный вопрос. Как подготовиться к той буре на фондовом рынке, которая может разыграться в случае роста инфляции доллара и соответствующей реакции ФРС? Прежде всего, надо отдавать себе отчет в том, что в те дни, когда будет падать весь рынок, защитных активов не будет, разве что кэш. Мы наблюдали это неоднократно. Индексы летят вниз, маржин-коллы следуют один за другим, и кризис ликвидности. Такие события, как правило, провоцируют прилет черного лебедя, в кавычках, и примерно так и было в марте 2020 года. С другой стороны, об инфляции и усилении инфляционного давления, а также о реакции ФРС на это говорят уже достаточно давно. Поэтому при всем желании назвать этот фактор черным лебедем язык не поворачивается. Ведь лебедь и последующая паника – это прежде всего внезапность. В 2008 году лебедем стал крах Lehman
Бахман Бродхерс. А в 2020 году коронавирус. Станет ли таким лебедем инфляция в 2021 году? Есть определенные сомнения. Если регуляторы начнут сворачивать фискальные стимулы, рынки, безусловно, отреагируют снижением, но оно не будет резким и внезапным. Рынок может просто свалиться в долгосрочный нисходящий тренд. Такие же сектора в этом случае могут проявлять себя более устойчиво. Крупные региональные банки США. Здесь, пожалуй, даже особенно пояснять не нужно. При росте ставок банки являются основными бенефициарами. Золото и золотодобывающие компании, а также серебро. В период роста инфляции традиционным убежищем инвесторы считают именно такие активы. Не случайно в последнее время цены на золото растут. Ритейл и продовольствие – это наиболее востребованные сектора в неспокойное время. При этом спрос на продовольствие во время инфляции растет, а ритейлеры не дают упасть своей марже, перекладывая рост цен на потребителей полностью. Табак и алкоголь – это лучшие друзья любого кризиса. Коронавирус еще больше обнажил человеческие слабости в этом направлении, поэтому во время роста инфляция, спрос на сигареты и спиртное, скорее всего, будет расти существенно. Гигиена и медицина. Эти отрасли также относятся к тем, которые будут востребованы при любом раскладе по инфляции. Особенно в постпандемийный период, когда у людей могут обостряться другие заболевания, отошедшие на второй план, в то время как бушевал COVID-19. Не стоит забывать и о производителях вакцин. Ну и в качестве бонуса во время галопирующей инфляции, как правило, наиболее спокойно чувствует себя компания с большими запасами денежных средств на балансе, ведь они могут использовать его себе на пользу. Такие новости неутешительные. Возможно, будет виток инфляции очередной. И причем не только в России, по всему миру. Ну, как было сказано в статье, в Америке чихнули, весь мир заболел пневмонией. Поэтому наблюдаем за событиями, заходим почаще на канал. На этом пока все. Всего доброго, до свидания.